Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня опять приехал на тему стенку. Покупаю трошки черметика. Ну и так, что попадет, я все буду показывать. Дождь как раз иди. Такая отмесинка. То я в прошлый раз там копал. Там копал, там он копал. Железки находил. Тут все копал, тоже железки находил. А сегодня вот тришечки трешечки дойду. Вот так. до этого кущика буквально вот так дойду да по канальчику она похожу Ось все канальчик начинается тут я рыбу колись руками в детстве караси на ладошку таскала сейчас не ни воды ничего там не такие от канальчик по канальчиком а так похожу да в канальчик похожу ну что друзья какие будут находочки все буду вам показывать такая вот местинка на сегодня интересная ну а мне уже дало первую находочку. Так вот, ямочку выкопал. Ну и такая вот находочка. Такие от кусочек чернинки, Железки. Ну что, друзья, шукаем далее. Очередной, друзья, сигнальчик принес такую вот находочку. Сейчас будем делать. Что у ну нас за находочка такая? Да, кусочек железки. Ну, а если будет точнее, кусок арматуры? Такая вот находка. Ну что, шукаем далее. Друзья, очередной сигнальчик. Принес такого цепочку. Сейчас будем извлекать на ней цепочка. Угу. Все. Такую вот цепуру принесло. Ну что, шукаем далее. Так, друзья, перед этим такую вот кучку накопал на одном месте. Практично все. Но в основном уже стянут. Такая вот штучка жестяна. Такие вот Бламыша от ведра. Ну, а все же, хоть более или менее все Такая вот штучка. в основном жестянка. Накопалась всякая ведерочка, стари. А ну еще а вся эта штучка что-то вложить, Так а в основном жестянка. взятор такой ямочки да вот так вот находочку. сейчас будем извлекать трубы кусок да труба толстостенная такая вот друзья находочка кусок толстостенной трубы ну что шукаем далее друзья следующая находочка такая сейчас будем дивиться что за находочка Так вот, друзья, находочка. Крепление куда-то было. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем извлекать, давайте, что у меня за находочка. Ого. Такая вот, друзья, находочка. То ли от микроволновки какой-то, то ли еще от чего-то. Такая вот находочка. Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем смотреть. Сверху прямо лежала. Насос алюминиевый. Велосипедный. Такая вот находочка, друзья. Ну что, Шукаем дальше. Ну что, друзья, опять проводим промежуточные топ-копы. Такие крышки всякие. от велосипеда. Такая штучка. Жестянки. Кусочки всякой. Так, еще одна крышка. Такие вот Кусочек. Ведерочка вот находочки мелочевочка всякая такая вот трубка и такие. такая мелочевочка с кровати по ходу ножка такая мелочевка как мелочевка такая штучка железная такой вот толщины тоже жестяночка как такая... Такая кучка железо, то проволока медная, Ну вот такая вот штучка железная. Ну что, шукаем далее. Ну а следующая, друзья, находочка такая вот железка. Сейчас буду извлекать. Такая вот, друзья, железка сутильна. Такая вот находочка. шо, шукаем далее ну, друзья, следующая находочка такая вот сейчас будем дивиться, что у нас за находочка кусочек трубочки такой вот железный такая вот, друзья, трубочка шо шукаем далее а да, мне, друзья, выдала очередную находочку. Сейчас будем делать, что у нас за находочка. Труба. Да, кусок трубы такой. Вот. Тонкостенный. Так вот, друзья, находочка. Ну что. Шукаем далее. А да, у меня, друзья, очередная находочка. Какой кусочек железки. Сейчас будем делать железка все сильно ну шо шукаем далее а мы друзья очередная находочка походу топорик да только ржавый ржавый топорик такие друзья Такая от находочка. Целый, но дуже-дуже ржавый. Киот топорик. Ну что, шукаем далі. Друзья, очередный сигначек принес так вот находочку. Сейчас будем извлекать, подивитися, что у за находочка. Ого! Ого. Так, друзья, находочка. Киот кусочек железки. Ну шо, шукаем далее. А следующая, друзья, находочка такие вот диск из велосипеда, велосипедный. Такая, друзья, находочка, еле вырвал оно в корнях, яким был между деревами. Ну что, шукаем далее. А мы, меня друзья, очередная находочка. Такая железка тоже какие-то колышек. Колышек кто-то кого-то тут привязывал. Чиказучи, чика корову. Такая вот, друзья, находочка. Ну что, шукаем далее. Ну что, друзья, под водами то копа. Копал сегодня черметик. Трошечки накопал. Ну где-то сколько, где-то килограммов 30 накопал. Такие вот черметик попадался. Такие вот плечки такая штучка. Тоже попадалась. А такая штучка. Мелочевочка у нас всякая. Весомонька. Такая вот мелочевочка. Всего потроху. Такая вот мелочевочка. Всего по чуть-чуть. Крышечка -чуть. алюминиевая попалась. Такие вот жестяночки все по трошку. Крышечка такая вот. Такая вот железка. Тоже жестяночки, баночки. Вот. На баночке а кастрюльки. Такая вот жестяночка. В общем, такая вот кучка. Такая вот штучка еще попалась. Толщину диск от колоса велосипедного такая находочка тоже была алюминий ну и так более менее весомо что попадалось а такие вот штучки такая вот штучка такая штучка топорик Такие ржавые. Труба такая вот. Маленькая. Такая штучка суцильная. Такая штучка. Ну и трубка и насос. В общем в целом, друзья, такая вот кучка вышла. Металлолома. Ну что, друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи на копе. Ну и пока.